Все инструменты представляют электрокамин Electrolux EFPW 1200 RRC. Данная модель имеет закругленную форму лицевой панели. Это придает изысканность и утонченность дизайну электрического камина. Такой электрический камин способен собрать вокруг себя всю семью и согревать домочадцев холодными зимними вечерами. Особенностью электрического камина является ультратонкая глубина, всего 13,5 см. Корпус изготовлен из МДФ и облицован внутри металлическими жароотталкивающими пластинами. Благодаря такой конструкции он не нагревается в процессе работы. Вы можете прикасаться к нему, не боясь обжечься. Система имитации пламени RealFire и система обогрева независимы друг от друга. То есть камин может выполнять чисто декоративную функцию или наоборот, обогревать помещение без визуальных эффектов. Минимальное потребление в режиме имитации пламени 125 Вт. Модель имеет два режима обогрева мощностью 1000 и 2000 Вт. Яркость пламени регулируется. Управление камином осуществляется с пульта дистанционного управления. Весит конвектор 18 кг 100 граммов. Он способен выполнять как функцию обогревателя, так и декоративную функцию, оживляя интерьер и способствуя релаксации, но не повышая температуры в помещении. Все инструменты желают вам уютных семейных вечеров.